Представьте, ночь 1937 года. Стук в дверь. Агенты НКВД врываются, арестовывают отца семейства. Он обычный инженер, но обвинен в шпионаже. Такие истории повторялись тысячи раз. Сегодня мы откроем дверь в архивы, рассекреченные протоколы допросов Большого террора. Большой террор длился с 1937 по 1938 год. Это была кампания репрессий под руководством Сталина и НКВД, Народного комиссариата внутренних дел. Миллионы людей арестовали, пытали и казнили. Протоколы — это документы, где фиксировали все, от личных данных до признаний. Рассекречены они были в 1990 году, когда открыли архивы КГБ. Например, операция номер 00447 «Кулацкая». Арестовывали бывших крестьян, уголовников, церковников. Цель — очистить страну от антисоветских элементов. По документам арестовали более 800 тысяч, половина казнена. В протоколах всегда начинали с анкеты: имя, год рождения, национальность, работа. Возьмем типичный фрагмент из архива. Арестованный Иван Петров, 1895 года рождения, русский инженер на заводе. В анкете отмечено: член партии с 1920-го, но подозревается в связях с троцкистами. Допросы вели в подвалах. Следователи заставляли признаваться в вымышленных преступлениях. Шпионаж для Германии или Польши. В операции номер 00439 арестовывали немцев на заводах. Сталин писал: арестовать всех немцев на военных заводах. Один протокол. Немецкий эмигрант признается в связях с гестапо под пытками. Показания писали от руки или на машинке, но подпись всегда ручная. Почерк дрожит — знак страха. Фотографии — черно-белые снимки арестованных с номерами на груди, как в тюрьме. Факты: в польской операции номер 00485 казнили 111 тысяч. Люди признавались в принадлежности к польской военной организации, которой не существовало. Легенды гласят, что многие протоколы фальсифицировали, но деклассифицированные документы показывают правду. Массовый ужас. Мы увидели, как начинался допрос. Но что скрывалось в анкетах? В следующей разберем личные данные арестованных, кто они были на самом деле. Анкета — первый шаг в аду. Это как паспорт, но для тюрьмы. Один лист бумаги решал судьбу. Давайте посмотрим, что писали в этих формах во время Большого террора. Анкета — стандартная форма НКВД. Она включала базовые данные: фамилия, имя, отчество, дата и место рождения, национальность, образование, работа, партийность. Это помогало классифицировать врага. В деклассифицированных архивах тысячи таких анкет. Например, в немецкой операции анкета типичного арестованного. Фриц Мюллер, 1900 года рождения, немец-инженер на железной дороге. Прибыл в СССР в 1925 году. Обвинение — шпионаж. Факт: арестовали 55 тысяч, 42 тысячи казнили. Другой пример из польской операции. Ян Ковальский, 1898 года рождения, поляк, крестьянин, жил в Украине. В анкете отмечено связи с Польшей. Легенда: многие поляки были эмигрантами, бежавшими от войны, но НКВД видела в них шпионов. По документам 140 тысяч арестов, 79% казнены. Анкеты показывают разнообразие жертв, от крестьян до интеллигенции. В Кулацкой операции анкета: Сергей Иванов, 1880 года рождения, русский бывший кулак, депортирован в 1930. Работа: колхозник, но обвинен в саботаже. Факты: 800 тысяч осуждены. Почерк в анкетах машинный, но иногда арестованный заполнял сам, дрожащей рукой. Это добавляло драматизма. Фотографии прикрепляли к анкете, лицо в анфас и профиль с датой ареста. Легенды: некоторые анкеты фальсифицировали, чтобы подогнать под квоты. Сталин устанавливал лимиты арестов, как в приказе номер 00447, 75 тысяч на расстрел по первой категории. Анкеты — зеркало общества. Но почерк рассказывает больше. В следующей увидим, как хендрайтинг выдавал эмоции подследственных. Почерк как отпечаток души. В
протоколах НКВД он дрожит от страха. Это не просто буквы, а свидетельство мук. Давайте разберем фрагменты. Основная история. В протоколах допросов показания фиксировали, но подпись всегда от руки. Это подтверждало признание. В деклассифицированных документах видим разный хендрайтинг. Ровный у следователя, неровный у арестованного. Пример из архива. В Харбинской операции номер 00593 арестованный русский из Китая. Протокол «Признаюсь в шпионаже для Японии». Подпись кривая, с пятнами, знак пыток. Факт. 33 тысячи осуждены, 21 тысяча казнена. Другой фрагмент «Польская операция». Показания. Я член ПОУ. Почерк арестованного мелкий, с ошибками, как под диктовку. Легенда. Многие не умели писать. Следователи помогали, но заставляли подписывать ложь. В анкетах хендрайтинг иногда в полях дополнительно. Например, «нет замечаний», написано дрожащей рукой. Фотографии показывают лица, а почерк — эмоции. Факты. В 1937-1938 пытки были нормой. Бессонница, избиение. Почерк менялся от допроса к допросу. В книгах вроде «Дорога к террору» Гетти есть переводы, подписи под ложными обвинениями. Легенды. Некоторые отказывались подписывать. Их убивали без суда. «Признаюсь во всем». Эти слова повторялись в тысячах протоколов, но правда ли они? Давайте прочитаем фрагменты показаний из архивов. Основная история, показания, основная часть протокола. Следователь задавал вопросы, арестованный отвечал, но часто под пытками. В деклассифицированных фрагментах видим шаблоны, обвинения в шпионаже, саботаже, пример из немецкой операции. Вопрос: вы шпион Рейха? Ответ: да, вербован в 1935 году. Факт: признание вымогали, чтобы выполнить квоты. В польской: я диверсант, планировал взрывы. Легенда: ПОУ — вымышленная организация, но тысячи признались. 111 тысяч казнены. Из кулацкой: я кулак, вредил колхозу. Почерк машинный, но подпись ручная. Фотографии — уставшие лица. Факты: операции заканчивались в 1938 году, когда отменили тройки, суды из 3 человек. Легенды: некоторые держались как Бухарин, но сломались. В архивах НКВД фото прикрепляли к делу анфас, профиль, иногда с табличкой. Это были мукшоты. Пример — фото из польской операции. Молодой поляк, глаза полны страха. Анкета: крестьянин казнен. Факт: 140 тысяч дел. В немецкой — фото инженера. Строгий вид, но сломленный. Легенда: многие фото уничтожили, но мемориал сохранил тысячи. Почерк на фото, подписи под ними. Показания ложные. Факты: большой террор унес 700 тысяч жизней. Наследие, уроки о тоталитаризме. Легенды: призраки на фото — символы несправедливости. Фото напоминают не забывать. Это конец